Видно, так и умру, различать не научен незаметную грань между злом и добром. Семисвечником Боинг врезается в тучу, покидая кренящийся аэродром. Исчезает земля, обращенная в ветер, разрываясь в пространство, летит в окон. По какому закону живу я на свете? Внучки в Ветхом Завете, а я ни в каком. Выбежали года, мне нисколько не жаль их. Лишь недавно я понял, лишенный волос, мой завет оставался на третьей скрижали, что с Синайской горы Моисей не донес. Я с ладони кормил заполярных оленей, на спине мои шрамы от ран ножевых. Блудный сын, я припал бы к отцовским коленям, только папы давно уже нету в живых. Справедливо земную, уверовав прочно, о молитвах забыв, что читал ему дед, он лежит в ленинградской болотистой почве, сохранившей до смерти партийный билет. Распадаются жизни непрочные звенья, и, как видно, причина тому непроста, что не может рука совершить омовенье, и не может подняться она для креста, и боюсь я, потомок печального Лота, на покинутый дом обернуться назад, где мерцает звезда под крылом самолета, возвещая о том, что приходит шаббат.